Чтобы проверить, какой конкретно гидрокомпенсатор не работает или тарахтит, нужно подать в цилиндр воздух, при этом чтобы кулачки были повернуты напротив гидрокомпенсаторов. Подаем воздух и нажимаем на гидрокомпенсатор. У него не должно быть хода, он сразу должен сбрасывать воздух. Чтобы проверить, какой конкретно гидрокомпенсатор не работает или тарахтит, нужно подать в цилиндр воздух, при этом чтобы кулачки были повернуты напротив гидрокомпенсаторов. Подаем воздух и нажимаем на гидрокомпенсатор. У него не должно быть хода, он сразу должен сбрасывать воздух.